А будет ли с территории Украины исходить в дальнейшем угроза да, для России, в первую очередь военная, да? и в каком статусе Украина собирается существовать дальше? Вот это главный вопрос. И здесь, конечно, важно тоже не пойти там на поводу каких-нибудь американских завлекалок и всего остального, вот, и выдерживать принципиальную позицию, отвечающую национальным интересам. Да? Ну, я надеюсь, что так оно не будет, особенно если значит, учитывать заявление Владимира Путина, да, в том числе вот последние на Валааме. Вид любови до не... Новости. всего кілька заяв Дональда Трампа. І відекстазу та эйфории через якийсь там налагодження відносин між Москвою и Вашингтоном. Да, как мы переходим в процесс нового построения отношений в случае постепенного снятия санкций, ограничений, тарифов, как бы, как это будет выглядеть? Здесь очень важно, чтобы наши союзники. Партнеры президента Владимира Путина получали прямую информацию из первых уст, они пользовались различными слухами, источниками, сливами с разных СМИ, которые не всегда подтверждаются, а чаще наоборот нет. Важна прямая конкретная информация. И э, ей, конечно же, президент Путин делится и итогами визита Уитков, и тем, с чем Россия идет на переговорный трек с США. Рупори Путіна перейшли до традиційного брязкання зброєю, бо не такі вже тоді американці виявилися дружелюбні. І як бачите, упродовж всього цього тижня російські пропагандисти пробивали дно своїми заявами. Звісно, об там не сказано. Російська Федерація, як і прежде, как и в самом начале возвращения Дональда Трампа в Белый дом, придерживается хладнокровия, безэмоциональной внешней политики по американскому треку отношений и по другим вопросам, так или иначе связанных с Соединенными Штатами Америки. Давайте честно скажем, что даже если состоится встреча Путина и Трампа да, напрямую и без посредников, и без всяких участников, никакой гарантии успеха нет. Ніку гарантії успіху Надо це чітко совершенно понімає. Ні, о -то. договоряться о то І якщо договоряться, то о чому Першочергово, звісно, щоб спотворювати правду та маніпулювати усіма, хто стежить за заявами, які лунають в Кремлі. Тож як роти бункерного намагаються зараз підірвати нашу віру в перемогу, і чому то прогинаються під Трампа, то дозволяють собі нікчемні висловлювання на його адресу. Тому коли я смотрю на всяких Рубио, на заявление Трампа, когда они говорят, что кончается терпение и что надо будет применить силу, это наше терпение заканчивается. И это мы можем применить такую силу, о которой ни Америка, ни Европа пока даже представления не имеют. Это мы воюем с Украиной Как з братським народом де факто до сих пор не проводя полномасштабные военные действия, во многом ограничивая себя себе средствах пораження по крайней мере, которые у нас есть гораздо більш Вітаю! з вами я Інна Набок. і це свіжий огляд кремлівської пропаганди. Ну і новин з боліти, які демонструють справжнє обличчя Федерації. Ну а виглядає воно як і наступна заява. робиться це. Слухай, я прийшов, сказав 50 днів дав. Да він хоче стран должен всегда понимать, що його можуть послати на і mm -hmm. так ділять Путін. <laughs> посилає ну пока не посилає, ну може послати. Таку заяву днями зробив Богдан Безпалько, член Ради при президенті Російської Федерації, який нагадаю, 20 років жив у Києві. А тепер закликає стерти Україну з мапи світу. В даній ситуації я убежден, що что, щоб США. И Запад в целом не предлагали нам сейчас, нам это не подходит. Мы должны исходить исключительно из своих целей и задач, из того, что мы хотим. Что мы хотим? Мы хотим, чтобы Украина как государство прекратила свое существование, чтобы его военный потенциал был полностью разрушен, чтобы тот политический класс, который всегда превращал украинское государство любое в антироссию, чтобы он тоже исчез, чтобы эти люди ну, уехали, не знаю, так мягко скажу, куда-нибудь в эмиграцию или еще куда-нибудь подальше. Но в любом случае, чтобы уже из Украины никогда невозможно было в ближайшие десятилетия и столетия создавать еще одну антироссию. Это наша цель. Исходя из этого, мы должны строить свои планы, осуществлять военное строительство, расширять, как вот недавно подписал приказ президента России, наши вооруженные силы, создавать артбригады особой мощности для проламывания фронта, и если есть возможность нанести удар, наносить его, если есть возможность уничтожить военный потенциал, уничтожать его, пусть нас немножечко побоятся. На ну, в цей час Путін робить вигляд, до речі, вправно так робить, що готовий до припинення війни. Тому одразу нагадую: коментуйте відео і залишайте свої вподобайки, щоб все це побачили якомога більше людей. Бо Путін бреше, а його посіпаки тим часом відпрацьовуючи методичка Кремля, заявляють, що тільки Путін буде вирішувати і як і коли припиняти війну. Ну звісно, разом з Трампом. Встріча з Трампом пріоритетна. Это однозначно, да, так сказать, то, тоже, чтобы тут расставить все э, правильно уровни, да, все-таки сначала встреча с Трампом, ну, а потом все остальное. То есть, для того, чтобы в том числе так сказать, обозначить и американцам, что мы считаем, что встреча с ними приоритетней. И вообще отношения с США приоритетнее, чем отношения с Европой, которая сейчас занимает даже даже более воинственную позицию и более враждебную позицию России, так сказать, чем занимает нынешний президент Штатов. А далее, с дна постуков и самопроголошенный президент Беларуси, картопляный фюрер Лукашенко. Трамп, у него шанс. Вот Господь, пристрелив ему ухо, угу. ему дал шанс сыграть главную роль миротворца. И Нобелевская премия, ему бы принесли ее на тарелыш, на, на блюдечке принесли. И это, это было справедливо. Он вот, наверное, утихомирит, как-то Ближний Восток это несложно. Угу. Евреев успокоить в Израиле несложно. Они полностью от него зависят. И ресурсов там. Но есть. вы сейчас говорите, что он может быть миротворцем на Ближнем Востоке или в Украине. Или на, там, на Ближнем там? Востоке, на Ближнем в Востоке. любой точке и в Украине. И в Украине. И в Украине. Только это надо аккуратно делать. Не надавати диктовать слові, не надо стучати кулаком, не надо оскорблять Путіна. До слова Лукашенко також сказав, що можна і в мінську організувати зустріч Трампа, Путіна і Зеленського. Бо на думку білоруського диктатора, якщо розумно провести ці переговори, то тоді Росія та Україна більше не будуть воювати. Але він додає, що не вірить, що Росія бомбить цивільні об'єкти. Путин никогда, он не кровожадный, вот как бы вы его не описывали там э, в Америке, да и вы сами знаете, он не кровожадный, он знает, что такое семья, дети и так далее, и молотить, бить по мирным этим, ну слушайте, война, есть информационно-психологические операции, которым вы научили украинцев, они в этом хорошо делают, я знаю, как Буча делалась, Поэтому не надо тут говорить о, о, да, но... о том, что там вот Путин бомбит мир. Давайте прекратим ракетами и беспилотниками бить по, как говорится, мирным городам. А что, Зеленский разбирается в том, куда полетит беспилотник и прочее. Они на нашу территорию то с одной, то с другой стороны залетают. Где-то полсотни мы уже зафиксировали. Даже один беспилотник прошел через территорию Беларуси, и где-то возле или на территории Литвы или Латвии упал там. Вот они uh -huh. выли, кричали, мы им открыли ушо, идите, смотрите, uh -huh. белорусы там или нет. Поэтому э, вот говорить о том, что мирные города бьет по мирному населению Россия, а украинцы такие пушистые в белых перчатках, ну это это несправедливо. А Россия. Э... Не, не заявляет о готовности прекращать огня, и тем более продолжает бомбить мирные города, мирное население, дети, женщины. Ну, слушайте, есть... мирные города, мирное население, я в это не верю, потому что у меня был разговор с Путиным, когда они стояли в Киеве фактически, помните, с севера зашли и стояли в Киеве, да, а потом да, вывели да. войска. Я знаю его позицию, он как раз, когда ему, я ему задал вопрос по телефону, Владимир но вы в Киеве, Заняли Киев, конец войны и прочее. Он говорит, как заняли? Они же, говорит, спрятались дословно. В детских садах, в школах сидят, нам что, по детским садам, по школам бить. Я еще ему -то сказал, знаешь, ну, война идет, то его знают. Ну, били и по детским садам и по церквям. То есть, ну, это, это война жесточайшая с Второй мировой. То есть уничтожается ну, все, знаете, целые города. Одно дело, когда президент говорит бить по школам, по садам, а я говорю, вот о его позиции. В Киеве два шага и все, и, и Зеленский бы побежал оттуда и все. Но они отвели войска. Поверил некоторым людям, не буду их называть, пусть они вам назовут, пусть Зеленский назовет, что остановимся, войну закончим, прекратим. Отвел войска, прекратилась война? Нет. А не вже відвели війська серйозно цікаво. А що ж тоді за версією Лукашенко було далі? Бо я помітила, що як тільки він відкриває рот, знову починається парад маразму. А потім Лукашенко навіть пригрозив, що обстановка на фронті може змінитися так, що лінія розмежування проходитиме по Дніпру, а російські загарбницькі війська таки окупують Київ. Ми... Вряд ли победим натовцев, там еще кого-то, даже 300 тысяч у поляков будет э, войск. Э, наша концепция основана на том, что мы готовы нанести неприемлемый ущерб Польше, Литве, Латвии, там, Эстонии. Кто против нас будет воевать? Угу. Неприемлемый ущерб. Угу. Я один из элементов вам не до... только что описал. Мог бы еще что-то рассказать, поэтому они понимают, Понимаю. что в данном случае мы, может быть, и не победим в этой войне, но морду набьем хорошо. Тем часом российские оккупанты, які намагаються оккупувати схід нашої країни. І просто я ж говорю, о, ну, хоть я говорю, что Россия там о, лояльно относится всем и к мирным жителям. Ну, не, ну да, с одной стороны, да, а с другой стороны, вот взять ту же самую попасную, мы же ее и равняли. Хоть и рассказывают, это Украина там стреляла. Да нет, потому что ну, у нас выбора не, не, осталось Я ехал по улице просто и слева и справа ложил домики. Потому что я знаю, что ну, в одном два человека, в другом три сидит. И то есть у меня выбора не было, как просто как... Ну, то есть, это аж никто не скажет. Ну, как бы никому это не нравится. Що такою може бути. Тож висновок тут один: донатне на потреби нашого війська, щоб чисельність їхнього зменшувалася. Щоб там не відбувалося на міжнародній політичній арені, які б заяви не лунали. А з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось у наступному випуску.